Два задания я дам одно только, чтобы вас не задержать. Хорошо. Напишите, пожалуйста, домашнее задание. Сначала женщины, жены, брат, сестры. Пожалуйста, напишите ваши потребности. Напишите мои потребности. Пожалуйста, женщины, напишите. Но вы смотрите, возьмите ручку и напишите, но это полезно, потому что вам придется дать вашему мужу. Ваши потребности, это возможно перед Богом, чтобы Он что-то сделать для вас. Полезно. Если даже его нету здесь, напишите, вы дадите ему дома. Первое, да, сейчас писать. Первое. Вы заканчивайте, пожалуйста, эти предложения. Хорошо? Мужчины тоже будут потом, но сначала женщины. Заканчивайте эти предложения. Когда я плачу, первым, мне хочется, чтобы мой муж многоточие. Когда я плачу, это женщина плачет, но мужчина, конечно. Когда я плачу, мне хочется, чтобы мой муж многоточие. Что делать? Женщины, напишите, ну, вы не хотите, чтобы ваш муж что-то делал? Не поняли? А когда мне плохо, может быть, именно плакать, это не только слезы. Можно в душе плакать. Что вы хотите, чтобы ваш муж делал в это время? Второй. Я люблю, когда мой муж проявляет ко мне интерес и внимание следующим образом. Перечислите, каким образом вы любите, когда ваш муж или жена проявляет к вам интерес. Я вижу некоторые мужья, они же переживают. Некоторые мужья уже смотрят так боковым глазком. Что она напишет там интересно. Там везде сколько пунктов вы хотите. Да. Я люблю, когда мой муж проявляет ко мне интерес и внимание следующим образом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 20, 100, 20. Каким образом вы любите, чтобы к вам проявил внимание ваш супруг? Супруги, не беспокойтесь себя пока, не смотрите. Пускай только жены напишут. Потом вам дадут все равно приговор, получите. Конце. Вы же третий. Мой муж мог бы полно удовлетворить мою потребность в общении на более личном уровне, если бы он, на личном уровне, мой муж мог бы удовлетворить мои потребности, если бы он, что делает? Многоточие. Каким еще дополнительным способом ваш муж мог бы удовлетворить ваше личное, именно наедине, личное потребности, если бы он что делал? Пишите себя, потому что потом мужья тоже будут писать. Если бы он что делает? Четвертый пункт. Знаете, что все мы нуждаемся в уважении, правда? Теперь следующий вопрос. Мне бы хотелось, чтобы мой муж укреплял мое самоуважение следующим образом. Самоуважение. Именно самоуважение. Мне бы хотелось, чтобы мой муж укреплял или поддерживал мое самоуважение следующим образом. Именно самоуважение. Чтобы вы хотели, чтобы он делал, чтобы подкреплял ваше самоуважение. Женщины исполняют, а вы заполните до конца. Многоточие. 6 пункт или 5 пункт. Мой муж относится к моей женской интуиции в многоточии. Мой муж относится к женской интуиции как дальше. Знаете, что у женщины есть интуиция, так? Важно, чтобы вы поняли это, чтобы ваш муж тоже это правильно понял.
7 punct, шестой пункт. Когда я испытываю менструальное или предменструальное напряжение, мне бы хотелось, чтобы мой муж что делать? Во время вашей менструации или перед этим? Потому что очень многие мужья, мягко говорят, некорректно себя ведут в эти времена. Научите им себя правильно вести к жене. Кто-то, наверное, напишет, чтобы он меня не трогал. Но если я кого-то догадался, то извините, конечно. Просто то, что вы хотите, напишите. Я не ваш путь, слава Богу. Короче, следующий. 7 пункт. Или 6 пункт. 7, да. Мне бы хотелось, чтобы мой муж проявил еще больше интерес к нашему дому и делал это следующим образом. Больше интерес к нашему дому следующим образом. Больше интерес к нашему дому, к нашей семье, то есть следующим образом. Каким? Братья, все в порядке? Вижу, что вы уже особо не улыбаетесь там. Ну что, братья, давайте все братья повторите, пожалуйста, со мной. Все могу? Закончили, да, правильно. Все могу в укрепляющем меня Иисусе. Если вы это знаете, вы будете спокойны. Чтобы она там не написала, не справьтесь в укрепляющем вас Иисусе. Аллилуйя. Так, больше внимания к вашей семье следующим образом. Так. Следующий вопрос. Мне бы хотелось реализовать свои способности, которые я могу проявить вне дома и дома и вне дома. Свои способности дома и вне дома следующим образом. Реализовать ваши способности дома каким образом? Ваше дома, как вы хотели бы больше реализовать? Может быть, муж зарабатывает деньги, а он вам не дает зарплату. Но разберитесь с ним. Дома и вне дома. Каким образом можно бы это все реализовать? Некоторые братья радуются, что нет уже. Надо было писать для них и показать им дома. Дорогие братья и сестры, вы знаете, что мы это делаем все перед Богом, так? Я не буду у вас спрашивать отчет, как вы будете это выполнять, но Бог видит. Амин? Это то, что будет усиливать ваши отношения. И Бог увидит ваши желания, и Он подкрепит. Теперь здесь все братья сказали? Аминь. Аминь за то, что все закончилось. Относительно брата. Теперь относительно сестры. Братья, напишите ваши потребности. Ваша очередь теперь. Теперь вы только можете улыбнуться. Я понял. Сестры написали свои желания и да, тебе домой. Надо было написать для мужей. Короче, потребности мужей. Так, каким же образом мужья заканчивайте, пожалуйста, эти предложения. Первое. Мне бы хотелось, чтобы моя жена понимала мою потребность в чем? Чтобы моя жена понимала мою потребность в чем? Жены тоже не обязательно смотреть пока. Все равно вам дадут посмотреть. Чтобы она понимала мою потребность в чем? На суд, да?
Второе. Моя жена могла бы сделать ваш дом местом, куда приятно возвращаться следующим образом. Моя жена могла бы сделать вашим домом приятным местом, куда будет приятно возвращаться следующим образом. Особенно после тяжелого дня, мужики, конечно, понимают, что правда. То каким образом, даже если вы не работаете, это не важно. Каким образом ваша жена могла бы сделать ваш дом более приятным местом для вас и для ваших друзей и детей. Возвращаться следующим образом. Может быть, вы хотите, чтобы она встретила вас музыкой. Или ликованием. Или с хаосом, то вы знаете. Или поцелуем. Или с криком, то вы знаете. Короче, напишите, сколько там пунктов. Я сказал, сколько там пунктов, из них, которые, ребята, спешили добавлять. Следующее. Когда я чувствую, что мужество покидает меня, то я мужество или вдохновение. Когда я чувствую, что уверенность, мужество покидает меня из-за профессиональных перегрузок, мне бы хотелось, чтобы моя жена что сделала. Когда я устал, когда мужество, вдохновение покидает меня, из-за нагрузки, может быть, на работе, я бы хотел, чтобы моя жена что сделала, чтобы поддержать вас. Каким образом? Следующий вопрос. Когда я возвращаюсь домой с работы, мне бы хотелось, чтобы в дверях меня встречала жена, которая выглядит как. Хороший вопрос, правда? Потому что я, конечно, знаю некоторых жен, что до того, как они вышли замуж, все на месте, косметика и все, прическа, все всегда на месте. Особенно, когда они знают, что Хавалева, или как его называется, человек, который ухаживает. Кавалер? Да, особенно, когда они знают, что кавалер и должен прийти. Все обычно на месте. Точно, как точно, как надо. Но как только что они входят домой, они стали жены, тогда уже и забивают волосы вместе, понимаете? И глаза красятся забивают, понимаете? И косметики уже не берут того, понимаете? И одежда не берут. Но мужья, вы скажите ваши слова сегодня. Каким образом вы хотите, чтобы ваша жена встретила вас, когда вы возвращаетесь домой? Что она открывает дверь. И говорит, а я думал, что тут пришла к нам домой мисс Украины. Или мисс мира. Или он подумает, а я думал, что эта бабушка приехала с деревни. Короче, такие актуальные вопросы нужно порешать. Так, следующий вопрос. Следующий вопрос. Моя жена укрепляет мое мужское достоинство с помощью чего? Моя жена укрепляет мое мужское достоинство с помощью моих критиков и крики и атаки. Или может быть с помощью жалобы на то, что деньги не дает. Короче, каким образом? Помощью чего? Как он укрепляет мужское достоинство? Братья, напишите. Ничего страшного.
Потом она посмотрит. Некоторые это уже наступило очередь системы переживать. Интересно, правда? Некоторые вообще не пишут. А думаю, что бесполезно. Но мы здесь разочароваться в Боге. Богу все возможно. Аминь. Потому что после этого мы помолимся еще, чтобы Бог всем нам помог исполнить это слово. Так, следующий вопрос. Мне неприятно, когда моя жена обрывает мою речь с помощью многоточия. Конечно, известно было, что некоторые сестры наши, дорогие, прекрасные половины, любят не то, что много говорит, а так что, как укротить их язык, напишите там. Мужчины, если знаете, напишите. Мне неприятно, когда моя жена обрывает мою речь с помощью чего? Братья, ну как вы поняли, напишите ответ. Или вам нравится наоборот. Есть такие интересные мужчины, которые как раз это то, что им нравится. Так, следующий вопрос. Моя жена может или поможет ослабить мое напряжение с помощью... Моя жена поможет ослабить мое напряжение с помощью криков и кулаков. Крики и кулаков или с помощью как ослабить ваше напряжение. Как жена поможет ослабить ваше напряжение? Напишите. Следующий вопрос. Мне нравится, и мужу нравится, когда моя жена сочувствует моим интересам вне дома и проявляет это следующим образом. Может быть, вы хотите, чтобы перед гостями как-то на день рождения вашей лучшей подруги или вашего лучшего друга, чтобы за столом перед тортом, чтобы ваша жена сказала: нет, это не право, не так было, вот так было, это замужи. Но с помощью чего? Ну, напишите. Не понял вопрос, да? Напишите, это ты должен закончить. То есть, вне дома мне нравится, когда моя жена что? Сочувствует моим интересам следующим образом. Вне дома. Если вы вне дома, да, вы с женой, каким образом вам нравится, чтобы она сочувствовала вашим интересам? Или наоборот? Несчастно сочувствовала вашим интересам. И последний вопрос наконец-то, слава Богу, да? 8, да? Значит, у вас меньше проблем. 9 стих. 9 пункт. Мне бы хотелось, чтобы моя жена проявляла больше интерес к чему. Мне бы хотелось, чтобы моя жена проявляла больше интерес к чему. Мужчины, женщины, это тоже 9. Но я сосчитал 2 вопроса вместе, когда я говорил в дома и вне дома. Вы запомните, что было такое? Дома и вне дома. То есть теперь обнимите, пожалуйста, фактами действительности. Посмотрите, мужчины, посмотрите на записку вашей жены, и жены, посмотрите на запись вашего мужа. Посмотрите друг друга. Обменяйте записками. Ну что, дорогие, все ясно? Короче, детально вы поговорите дома, хорошо?
Амин. Ну что, как вам такие вопросы? Нужны или совершенно бесполезны? Нужны. Тогда давайте станем. Попросим у Бога, чтобы Он сделал нас более совершенными женой и более совершенным мужем. Более совершенными во всех направлениях жизни, во все отношения семейные. То если какие-то проблемы, если вам попросите у Бога, чтобы Он помог вам разрешать их. Давайте закроем наши глаза, помолимся. Каждый молится о своей семье и муже и жена. Бог есть наша помощь. Бог есть наш щит. Бог есть наше упование. Он наше все во всем. Без Него мало всего, что мы можем делать сами. Но с Ним мы многого сможем делать. Попроси у Бога за своего мужа, за свою жену. Чтобы Бог дал вам больше и больше понимания. Господь, во имя Иисуса, я представляю перед Тобой эти семьи все. Ты знаешь все положения, все трудности, все обстоятельства каждой семьи. Я прошу Тебя, чтобы Ты вмешался своей чудодейственной рукой. Я разрушаю всякие атаки на семьи. Я разрушаю всякие недостоинства, всякие несовершенства, всякие недостатки в семье во имя Иисуса. И, Господь, я молю, чтобы Твоя рука поняла каждую семью, жену и мужа, до такого уровня, который Ты хотел их видеть, Господь, во имя Иисуса. Действуй над этими всеми семьями и совершай Твою волю. Именем Иисуса Христа весь народ сказал Аминь. И потом вам придется написать эти все вопросы. Но пока слушайте вопросы и отвечайте. Как вы характеризуете ваше супружество? Конкретно отвечайте. Друг другу честно. Не надо, чтобы другие слышали. В ухо друг другу. Ухо только в ухо. Это должно быть честно перед Богом. И чтобы ваша супруга знала или знал, что вы думаете. Каждый из вас должен быть честно друг другу, чтобы вы могли знать, в чем вам улучшаться. Второй вопрос. Говорите честно друг другу, чтобы вы могли знать, в чем улучшаться. Мы не зря проводим эти уроки, пожалуйста. Второй вопрос. Как вы думаете, каким образом ваш или ваша супруга характеризует ваше супружество? Вы уже говорили друг другу, да? Хорошо. Перечислите сильные стороны вашего супружества. Друг другу, давайте. Сильные стороны вашего супружества. Что сильно в вашей супружеской жизни? Сильные стороны вашей супружеской жизни. По одному по очереди скажите друг другу. Искренне скажите друг другу, чтобы вы знали, над чем вам работать. Аллилуйя. Теперь слушайте следующий вопрос. Перечислите, пожалуйста, слабые стороны вашего супружества. Слабые стороны. Скажите, мужчины, вы скажите, что вы думаете, женщины первые, конечно. Женщины первыми скажите, что вы считаете слабыми сторонами вашей супружеской жизни, и мужчины тоже. Признавайте Библия говорит, что признавайте друг другу в поступках и в грехах. Признавайте друг другу. Следующий, пожалуйста, вопрос. Я чувствую, Степан, что ты не разговариваешь с женой или что ли? Ты что? Не, нельзя. Я потом диктую, чтобы вы писали. А так что положи книгу пока. Поговори с женой, возьми ее за руки. Да, и смотри на нее. А книгу положи на пол, да. Скажи, что ты извиняешься, конечно. Слава Богу. Теперь следующий вопрос. Я чувствую себя наиболее счастливым, особенно женщины сначала отвечают, а потом. Я чувствую себя наиболее счастливым в нашем супруге, в нашем супружестве, когда? Женщины, когда вы больше чувствуете себя наиболее счастливыми, и мужчины тоже скажите друг другу. Хорошо, теперь скажите, пожалуйста, друг другу ваше мнение
Мы, слушайте вопрос внимательно. Мы чувствуем. Это уже мы чувствуем. Сначала как я, когда я. Теперь мы. Мы чувствуем себя наиболее счастливыми в нашем супружестве, когда женщины сначала говорят, как она считает. Когда мы более счастливы. Мы оба чувствуем себя счастливыми, когда и мужчины, а потом женщины. Мы себя чувствуем счастливыми, а потом мужчины. Когда вы думаете, что вы оба. Теперь следующий вопрос, пожалуйста. Сначала женщины отвечают, а потом мужчины. Больше всего меня огорчает, что скажите друг другу. Больше всего, что вас огорчает. Да, хорошо. Вот сейчас занимайте, отвечайте на ваш вопрос. Вот, он же есть без жены здесь. Какой последний вопрос? Что больше всего меня огорчает, что? Быстренько мы ждем вас. Теперь следующий вопрос. Женщинам, конечно, сначала. Как ты считаешь, такой вопрос, мой супруг и я имеем следующие разногласия. Какие разногласия ты думаешь, что существует в вашей семье? И же мужчина тоже. Какие разногласия вы думаете, что существует в вашей семье? Следующее сейчас. Спросите у друг друга, каким образом ты планируешь, Жены сначала, каким образом, по-твоему, как мы можем улучшить наши отношения со сегодняшнего дня? Как ты думаешь, что мы можем, что ты можешь делать, чтобы улучшить наши отношения сейчас? И так тоже. Аллилуйя. Теперь давайте вместе совместно. Кто бы хотел, до того, как мы помолимся, кто бы хотел записать эти все вопросы? Вы бы хотели записывать их? А я продиктую их быстренько. Запишите их, пожалуйста. Первый вопрос, как вы сказали, как вы характеризуете ваше супружество? Как вы характеризуете ваше супружество? Это первый вопрос. Не мешайте, пожалуйста, пишите быстренько. Как вы характеризуете ваше супружество? Есть? Как вы характеризуете ваше супружество? Второй вопрос. Как вы думаете? Каким образом ваш супруг характеризует ваше супружество? Каким образом ваш супруг характеризует ваше супружество? Каким образом ваш супруг характеризует ваше супружество? Третий вопрос. Пошли? Перечислите сильные стороны вашего супружества. Перечислите сильные стороны вашего супружества. Перечислите сильные стороны вашего супружества. Если ваши мужи или жены, то напишите и передайте им. Или напишите ответы и передайте им ответ. Или друг другу вообще-то нужно написать ответы. Как кто думает? Следующий вопрос, это четвертый, да? Перечислите слабые стороны вашего супружества. Сильные и слабые все. Пятый вопрос. Когда вы чувствуете себя наиболее счастливым в вашем супружестве? Когда вы себя чувствуете наиболее счастливым в супружестве? Когда вы чувствуете себя наиболее счастливым в супружестве? Когда? Какие моменты у вас в семье? Пишите это все. Следующее. Когда мы, то есть мы уже с женой или с мужем, когда мы чувствуем себя наиболее счастливее в супружестве, когда мы, как вы думаете, когда мы чувствуем?
Следующий вопрос. Что больше всего вас огорчает? Что больше всего вас огорчает? Алло, тут в начале, я извиняюсь, я должен сейчас, в начале Господь мне открыл, что была одна женщина, у кого была женская болезнь, серьезная, очень серьезная. И особенно, когда как только что я поднялся на сцену, я это не говорил, но я это делал в конце. Сейчас я это не получаю, но я просто вспомнил, я надеюсь, что это человек еще не ушел. И также Дух Святой мне прямо сейчас говорит о мужчине, который есть проблемы. Я думаю, что вы обсудили этот вопрос, и мужчина здесь. Проблема серьезная, проблема полового органа конкретно. Мужчина, Господь хочет вас исцелить. И, пожалуйста, подождите во время молитвы, и мы будем молиться, и Господь сделает чудо в вашей жизни. Жизни этой женщины и этого мужчины. Следующий вопрос. Что больше всего вас огорчает? Уже сказал, да? Следующий вопрос. Какие разногласия имеете между собой? Какие разногласия вы имеете? Как считает жена, как считает муж? И последний вопрос. Как, по вашему мнению, ваша супруга и вы можете разрешить эти проблемы, разногласия? Решить, как вы можете разрешать все проблемы семейные ваши? Давайте будем молиться. Давайте станем. Закроем наши глаза. Все мужчины, у кого есть проблемы половым органом, пожалуйста, положите руку на место и попросите, чтобы Господь исцелил вас. А также все женщины, у кого есть такая проблема, положите руку на место и попросите, чтобы Бог исцелил вас. Господь, во имя Иисуса, я запрещаю именем Иисуса всякие болезни женские и мужские, которые представлены здесь во имя Иисуса Христа. Я провозглашаю исцеление каждому человеку. Я провозглашаю исцеление моим братьям во Христе во имя Иисуса. Я провозглашаю исцеление и освобождение от болезней моим сестрам во имя Иисуса Христа. Я молюсь, чтобы сила воскресения, сила в Христе Иисусе сейчас прикоснула каждому человеку, исцелила и освободила вас именем Иисуса Христа. Весь народ сказал. Теперь, супруги, пожалуйста, возьмитесь друг за друга и помолитесь Богу, чтобы Он помог вам разрешить конкретные вопросы и дал ответ и решение, не спасал чудо вашей семьи. Чтобы Он сделал вашей семьей такой гармоничной и счастливой, такой, как Он бы хотел его видеть. Пожалуйста, друг друга мы молимся, друг другом о своей семье. Каждый все вместе о своей семье молите. Просите у Бога помощи. Иисус говорит, что просите и получите. Просите и получите. Просите и получите. Стучите и откроется вам. Ищите и найдете. Господь, во имя Иисуса, я благодарю Тебя за эти положения в семьях наших братьев и сестер, Господь. Я прошу Тебя, чтобы Ты явил Твое чудо и разрешил все проблемы, все недовольства, всякие проблемы, которые могли быть в семье. Я молюсь, чтобы Твое чудо сейчас произошло в каждой семье во имя Иисуса. Чтобы Твоя воля, совершенная воля сбылась в этих семьях. И, Господь, я молюсь, чтобы каждая семья здесь, Господь, стала такой семьей, которая получает наслаждение и удовлетворение 100%. Именем Иисуса. Я молюсь, чтобы Ты разрешил всякие проблемы, которые могли быть в этих семьях. Я разрушал всякие разногласия. Я разрушал всякие атаки дьявольские. Именем Иисуса я прошу Тебя, яви Твою благость и Твое чудо над этими семьями. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Запишите этот тест обязательно. Алло? Запишите тест это. И напишите себе в бумаге или в тетрадке. Все то, что я скажу сейчас, это диктовка. Это диктовка. Вы должны все это записать.
Готовы? Ручки, тетрадки, вы пишите, да? Критика, нет, наоборот. Сейчас. Это такой задача, и это начинается так. Как за 3 недели, это домашнее задание на 3 недели. Как за 3 недели влюбиться без памяти в свою жену, или свою супругу, или супруга. Как за 3 недели влюбиться без памяти на свою супругу или своего супруга. Как влюбиться заново в свою супругу. Теперь эта тема такая. Подчеркните и дальше. Приложение. Критика, пишите диктовку. Критика. Мелочные придирки, выискивание недостатков. Напишите, пожалуйста, выискивание недостатков. И упреки. Так, запятая, так. Высказаны ли они вслух или произносятся? Высказаны ли они вслух? Либо они высказаны вслух или высказаны они вслух или произносятся мысленно или произносятся мысленно, разрушают любовь. Не забудьте это никогда. Критика разрушает любовь. Даже мелочные придирки разрушают любовь. Высказывание недостатков и упреки разрушают любовь. Либо вы это говорите вслух или мысленно. Так, точка, так? Дальше. Бог осуждает такой образ мыслей. Бог осуждает такой образ мыслей. И указывает, что мы должны думать обо всем с любовью. И указывает, что мы должны думать обо всем с любовью и благодарностью. Любовью и благодарностью. Филиппийцам 4:8. Филиппийцам Библии 4:8. Первое послание Коринфянам 13 главу. 1 Коринфянам 13. Филиппийцам 4:8. Теперь задание. Перечислите 10 свойств. Перечислите 10 свойств. Вы понимаете, что это есть задание для мужа и для жены. И я спрошу вас 5 следующее. У каждой жены, у каждого мужа должен быть ответ. Перечислите 10 свойств, которые нравятся вам, вашим супруге. Которые нравятся вам, вашим супруге. Только которые нравятся, понимаете теперь? Не которые не нравятся. Но которые не нравятся, за это мы уже покаялись. Уже забили, уже простили друг друга, правда? Правильно, слава. Вот теперь вам нужно перечислять именно 10 свойств, которые вам как раз нравятся. Так, писали, да? Конечно, либо вашим супруге, либо вашей супруге. Перечитывайте список каждое утро в течение этой недели. Пересчитывайте список каждое утро и каждый вечер. Как влюбиться вновь в вашу супругу за 3 недели. Безумно, притом. Так, братья. Пересчитывайте каждое утро, каждый вечер и благодаря Бога за каждое из них и прося Его благословения.
Филиппийцам 4:8, что только добродетель и похвала о том помышляйте. Алло, братья и сестры, завтра первый день недели. Составьте себе список сегодня вечером или самое поздно завтра до утра и себе, алло, слушайте, никто не разговаривает. Составьте себе этот список, и когда вы идете на работу, братья, ставьте в ваши карманы ваши куртки или пальто. На автобусе считайте утром на дороге на работу. А на пути обратно вы тащите эту бумагу и пересчитывайте еще раз, размышляя о каждом пункте и благодаря Богу за каждое из них в жизни вашей супруги. Так, это что касается мужа. А в отношении жены, то вы этот список тоже напишите завтрашнего дня и вложите вашу сумочки, так, сумки, так, и когда вы идете на работу, вы тащите, размышляйте над ним, и вы рисуете себе картину своего нового мужа с этими положительными чертами. А если у него не хватает, не достает 10, то тогда вы напишите то, что вы бы хотели видеть в нем. Поняли? Так и делайте. Жены и братья, то же самое. Если у вас не достает, мы бы 5 или 7. Может получиться так, что вы нашли только 3, такие положительные. Да. В том случае вам придется писать там то, что вы просите у Бога, чтобы Бог дал вашей супруге. И писать это с верой. Кто из вас помнит определение веры? Уверенность? Не верила, правильно. Правильно, братья. Теперь давайте станем. Вы знаете, что я спрошу вас в следующую пятницу об этом списке вашем? Так? Если вам понадобится, вы будете покупать кассеты, то поднимите ваши руки, попросите у Господа, чтобы Он помог вам жить такую супружескую жизнь, которая его угождает, и которой ваша супруга будет угождать. Давайте помолимся. Аллилуйя. О, Господь, мы просим Тебя. Я прошу Тебя, Господь, помоги мне быть таким мужем, который я должен быть, Господь. Женой, которой я должен быть, Господь. Аллилуйя. Попрошу Господа своими словами. Бог делает новые вещи в нашей семье, на этой неделе. Бог полностью революцию делает. Поэтому примите это и благодарите Бога за свое изменение, которое последует. Господь, мы благодарим Тебя за те новые вещи, которые Ты делаешь в нашей семье. Господь, созидай сильные, прочные семьи в Твоей церкви, Господь. Сделай все эти семьи образовые, чтобы мы все могли радоваться в Тебе. И чтобы